Войне, Борис был бы жив. Если бы каждый день с утра до вечера нам бы не брали внутренних врагов до конца на передачи пятую колонну, колонны, если бы не организовывали специальные выдвижения борьбы с оппозицией, Борис был бы жив. Вот э, наша задача остановить войну и сделать это в том числе и в память о Борисе Немцове. Мы завтра соберемся на Марсовом поле, мы скажем, все кто может, все нужные слова, но он э, погиб на этой войне. Э, Вечна ему память, и я очень надеюсь, что его гибель не останется безнаказанной, что будет найдены не только исполнителя, э, но и заказчик. И будь прокляты его убийцы, вот гореть им в аду, вместе с заказчиком этого страшного преступления. Это думаю, как человек, который был знаком с Борисом больше 20 лет мы иногда ругались, потом не верили, но это сейчас не имеет ни малейшего значения. Много многое бы отдал за то, чтобы он был жив, и мы бы продолжали бы наши споры. Завтра мы соберемся, вспомним о Борисе и скажем все, что надо сказать. Вечно его память. Как уже было сказано, завтра в 14.00 мы соберемся у метро Голька и отправимся в Марс чтобы отдать дань памяти нашему погибшему товарищу, чтобы назвать поименно его убийцей. И я хочу сказать одно. Не надо завтра никому становиться на пути нашего марша и нашего митинга. Я хочу отсюда обратиться к петербургским властям. Отмените все ограничения, которые были наложены на наше мероприятие. Мы свою договороспособность продемонстрировали. Извольте сегодня, в эти трагические дни, продемонстрировать свою договороспособность. Мы обращаемся к уполномоченному по правам человека в Санкт-Петербурге Александру Владимировичу Шушкову с призывом посодействовать этому нашему желанию свободно провести нашу траурную акцию.